счастливая женщина», — говорит она. 45 лет со мной рядом был добрый, нежный, очень справедливый и трудолюбивый человек. Мой муж Анатолий Александрович. Вместе мы воспитали 5 детей. Уже 3 года, как его нет, но внимание и забота детей помогают мне жить. С гордостью хочу сказать, что у меня прекрасные дочери и сыновья, добрые и уважающие меня их мужья и жены, любящие внуки, а их у меня 9. Да, счастливая все-таки у матери жизнь, у детей юность, и она молода, внуки подрастают, и ей стареть некогда. Как же не быть мне счастливой, размышляет Вера Михайловна, ведь у меня и новостей, и событий, и радостных ожиданий в 5 раз больше, чем у женщины, воспитывающей одного ребенка. Жизнь деревенской женщины, матери Веры Михайловны Маргасовой, легкой никогда не была. Где я только не работала за 40 трудовых лет, говорит она. Молоденькой девушкой закончила курсы трактористов в Мостовинской МТС. Наравне с мужчинами пахала землю, сеяла и убирала хлеб. Словами не выскажешь, как было тяжело. На стареньком, без кабины тракторе, с железными колесами, весь день на жестком железном сиденье, в жару или под дождем и снегом в поле. Прицепщицей со мной работала моя ровесница. Сколько девичьих сил уходило на то, чтобы утром завести трактор, словами не передать. И смеялись, и плакали, до мозолей на руках крутили рычаги. Многие годы проработала Вера Михайловна животноводстве свинаркой, телятницей и дояркой. Успевала везде и во всем, и на работе была одной из лучших тружениц, и домашнее хозяйство в порядке и чистоте содержала, и детей воспитывала. Мнение односельчан, единодушно признавшись ее золотой мамой, скромную женщину несколько смутило. Не привыкла она к красивым словам. «Я не совершала в своей жизни никаких подвигов, жила и сейчас живу, как все деревенские женщины, обыденной жизнью и земными заботами», — сказала она. Да нет, Вера Михайловна, вырастить и воспитать 5 хороших и добрых детей – это и есть самый настоящий материнский подвиг. Ведь не зря говорят в народе: золото не стареет, а мать сыны не имеет. Красное Прикамье, 29 ноября 2003 года.